прошлой я отправлюсь на войну со зомби и меня. И что же произошло? Я улетел на вертолете. И что же произошло дальше? Зомби-война. Вторая часть. Усаживайтесь поудобнее, берите печеньки и чаек, а я начинаю. Фух, наконец-то я прилетел. Вроде глаз уже, который мне бил какой-то бил пацан, уже зажил. Только какое-то пятно, черт. Только какое-то появилось, как сказать, серое пятно. На этом же месте. Так, ладно. Это пятно начинает разрастаться, ребята. Похоже, я знаю одного. Так как я один из них, есть такие в Чикенгале разноцветные коты. Они называются фурфексы. Я один из них. И я один из таких. И есть один такой кот, который зеленый. Ой, вернее, такой зеленый. Серый. Такой же фурфекс. И его зовут Кот Кон. Это кот, который себя ведет как зомби. И похоже, ходят слухи, что есть болезнь под названием Кониус. Это болезнь, из-за которой Кот Кон начнет захватывать твой разум. Начиная с маленького пятнышка на ране, которое у тебя сегодня же набили, заканчивая полным захвачением твоим. Я знаю, блин, это оно еще сильнее разрастается. Блин, как сильно оно разрослось. Осталось 19 пикселей. Буквально. О, оно снова стало маленьким. Так. Что-то нету этих зомби нигде. Это опять зомби. Еще один зомби. Ну что, я превращаюсь в кого-то. Похоже, этот Кот Кон захватывает мой разум только при опасности. Похоже, этот Кот Кон, он захватывает мой разум только тогда, когда мне угрожает опасность. Ибо когда он разрастается пятно, он стреляется. Меня сам предупредить о какой-то опасности. Ну, например, сиреноголовую. Там мне надвигается и хаги-ваги.
и толпа, и бесконечная толпа зомбаков. Ребята, я прихватил с собой жвачку и жую. Кстати, это волшебная жвачка. Как только я ее поплевываю, выпадает рандомный предмет. Как дорогой, который в магазине Озон, который стоит очень дорого. Вот сейчас, например, какой-то ночник. Еще раз засуну себе жвачку. Фу! О, какая-то ваза с какими-то цветами непонятными или кустами. Замаскирую. Это замаскирую этот горшок с цветами. Вернее, с травой. Уф. Это главный босс. Это опять главный босс этих хаги-ваги. Камера начала очень сильно. Девочка, в общем, ребята, я опять в деревне у своей бабушки. В деревне под названием Челахаус. И сюда, похоже, все-таки пробрались зомби. Ай! Она меня побила только что. Ну что тупые зомбаки? Как вам? Они захватили даже Челахаус. Хорошо, что мой друг и моя бабушка сидят в бункере. А то иначе бы их заразили. Ха-ха, я король этих зомбаков, я стою на них. Ай, он меня укусил. Теперь я заражен не только котом Коном, но еще и зомби заражен. Скоро мне придется из-за этих двух болезней страдать. Только страдать. Так, я стою на какой-то заборе. Да вы долбаные зомбаки, отстаньте! Все, я убегаю отсюда! В общем, мы, ребята, с Игорьком смогли добраться до базы босса, который создал этих зомби. Это злодей, самый злой в Чике Гане злодей. О, можно подойду? Стой! Он каждого, кто к нему подойдет, начнет бить. Ты немедленно говори. Ай, бьет меня. Немедленно нам говори, как избавиться от этих зомби.
чтобы вам избавиться от них для этого. Эх, у меня плохая для спасения вашего чикенгана от зомби. Для этого нужно, что у меня есть специальная капсула, в которую нужно залезть, и кто-то из вас должен пожертвовать собой. Игорь, прощай, я пожертвую собой. Нет! Ладно, все, несу свой аппарат. Ну все, Ваня, ты готов? Готов. Прощай, Игорь. Прощай, Ваня. Ты останешься у меня в сердце навсегда. 3, 2, 1. Я закрываю. Да. До взрыва осталось 5 минут. Ноль. 2 секунды, 2 секунды, 2 секунды, 1 секунда, 1 секунда, 0 секунд. Тем временем, когда пришел в свою деревню, очень сильно плакал. Ради всего чикенгана. Расскажу про его подвиг всем чикенам чикенгана. Третья часть стоит. Третья часть фильма «Борьба против зомби». Название у него на самом настоящее такое. Так сказать, настоящее название. Этого кино. Если вы... Третья часть будет стоить 10 лайков. А я... Стоп. Я вам покажу маленький трейлер третьей части. Что? Где я? Я что? Как высоко? Ребята, очень высоко. А вы кто такие? Ты попал в распределитель.
10 дней мы будем тебе буду смотреть, куда тебе, в рай или в ад. Да, похоже тебе. Что ты, котенок? Покушай. Так, рассказывай какие-то поступки в жизни. Может, тебе Тиме открыть ты даешь с молоком? Давай рассказывай. Ну ладно, я рассказываю. В общем, я построил свой бункер, когда начался зомби-апокалипсис в Чикенгане. Я своих друзей и своих бабушек спрятал в свой бункер, который находится в деревне. Мой самый лучший друг был Игорь. Он всегда меня выручал. Но потом мне пришлось пожертвовать собой ради того, чтобы убрать из Чикенгана зомби-апокалипсис. Похоже, тебе. И мой брат Игорь очень расстроен, то что он меня больше не увидит. Ты как упал? Да я случайно упал. Давайте мы здесь ангел Амин-1. Ангел Амин-1. А можно я его отправлю в ад? Нет, ты что? Он этого не заслуживает. Вспомнил. Что ж, если ты хочешь, то Я всегда хотел посмотреть, что находится в рае. Ну, давай-то. Ну, я дам тебе Ну, ты сначала пока ты засни сначала, попробуй заснуть. Мы телепортнемся резко кое-куда. А ты попробуй. И оставим тебе какую-то кровать. Ты на нее ляжешь и будешь на ней спать. А пока ты спишь, мы тебя перетащим поисследовать рай. Ну, а после чего вернем в реальную жизнь. Ну, ладно. И вдруг давай. И вдруг портал в рай начал засасывать Вань. Меня засасывает в рай! Помогите! Помогите! Меня затягивает туда! Третья часть скоро на всех экранах. На всех экранах Huawei. Ну а с вами был Ваня. Всем это было война с зомби. Третья часть скоро на всех экранах Android. С вами был Ваня. Всем спасибо. Всем пока.